наконец-то звернули на мене увагу. Людиною, розумієте, людиною, которого есть на Украине Двое несовершеннолетних детей и жінка украинка. А остальное мне рассказывать я не буду вам. По-моему, вы или чули, или бачили, я не знаю. Я с честью віддав свой долг и семье, и Украине. И, по-моему, я заслуговываю громадянство. В конце концов. Чтобы жить как полноценный громадянин Украины и заниматься нормальными справами. Чтобы строить Украину, нормальную, демократичную, свободную Украину. Чтобы мои дети жили и жили так же красиво, которое мы им говорим и обещаем.